темная ночь, только пули свистят по степи. Завершение Великой Отечественной войны советского народа установить 109 мая. Константин Симонов. Горят города по пути этих полчищ. Горят города по пути этих полчищ. Разрушены села, потоптана рожь. И всюду поспешно и жадно по волчьим творят эти люди разбой и грабеж. Но разве что люди? Никто не поверит, при встрече с одетым в мундиры зверьем. Они и едят не как люди, как звери, глотают парную свинину сырьем. У них и повадки совсем не людские. Скажите, способен ли кто из людей пытать старика на веревке таская, насиловать мать на глазах у детей, закапывать жителей мирных живыми за то, что обличьем с тобой не одно? Нет, врете. Чужое присвоили имя. Людьми вас никто не считает давно. Вы чтите войну, и на поприще этом такими вас знаем, какие вы есть. Пристреливать раненых, жечь лазареты, до школы бомбить ваших воинов честь. Узнали мы вас за короткие сроки и поняли, что вас на битву ведет. Холодных, довольных, тупых и жестоких, но смирных и жалких, как время придет. И ты, что стоишь без ремня предо мною, ладонью себя ударяющий в грудь, сующий мне карточку сына с женой, ты думаешь, я верю тебе? Ничуть. Мне видится женщин с ребятами лица, когда вы стреляли на площади в них, их кровь на оборванных наспех петлицах, на потных ладонях кровавых твоих. Покуда ты с теми, кто небо и землю хотят у нас взять свободу и честь, покуда ты с ними, ты враг. И да здравствует кара и месть. Ты серый от пепла сожженных селений, над жизнью навесивший тень своих крыл. Ты думал, что мы поползем на коленях? Не ужас, ярость ты в нас пробудил. Мы будем вас бить все сильнее час от часа. Штыком и снарядом, ножом и дубьем. Мы будем вас бить, глушить вас фугасом. Мы рот вам советской землею набьем. И пускай до последнего часа расплаты, дня торжества, недалекого дня, мне не дожить, как и многим ребятам, которые были не хуже, чем я. Я долг свой всегда по-солдатски приемлю. И если уж смерть выбирать нам друзья, то лучше, чем смерть за родимую землю, и выбирать нельзя. Прочел Бондаренко Станислав. Война. Как много в этом слове. Страданий, страха, боли и огня. Томились в ожидании, в неволе, защитники, отцы и сыновья. Идя на смерть, спасая наши души, борясь за столь желанный мир, покой. Как жаль, что не воскреснуть им из пущи, не встретить солнца лучи над головой. Как много их, спасителей героев, с утратой этой будем вечно жить. Мы можем лишь с печалью и тоскою годами их святую память чтить. Спасибо вам, хоть многих с нами нет, но знайте, подвиг ваш не позабыть. И не найти нам во вселенной этой тех слов, чтобы вас за жизнь благодарить. Thank you.
ранку день перемоги. Привели шляхи і дороги наш народ до перемоги. І солдати, дідусі, посміхаються усі. Це святе травневе свято, треба серцем відчувати. Придивись, старих солдат сльози радощі блищать. Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для щастя, а не війни. Константин Симонов, жди мене, я вернусь. Перевел Майк Манфред. Wait for me, and I'll come back. Wait with all you've got. Wait when dreary yellow rains tell you you should not. Wait when snow and falling fast. Wait when summer's hot. Wait when yesterdays are past, others are forgot. Wait when from that far off place letters don't arrive. Wait when those with whom you wait doubt if I'm alive. Wait for me, and I'll come back. Wait in patience yet. When they tell you by heart that you should forget. Even when my dearest ones say that I am lost. Even when my friends give up, sit and count the cost. Drink a glass of bitter wine to the fallen friend. Wait, and do not drink with them. Wait until the end. Wait for me, and I'll come back. Dodging every fate. What a bit of luck, they'll say. Those who would not wait. They will never understand how it missed the strife. By your waiting for me, dear, you had saved my life. Only you and I will know how you got me through. Simply, you know how to wait. No one else but you. Всем добрый день. Курсант 141-й группы Гуденко Андрей. Поздравляю всех ветеранов и участников Второй мировой войны и Великой Отечественной войны с праздником 75-летием Дня Победы. И благодарю всех вас за проявленную отвагу, мужество и за мирное небо над головой. Исполняю песню «День Победы», музыка Тухманова и слова Харитонова. Вийшов полихати, і тільки мати.
сосни, жди вона мене, і тільки мати не засне, мати не засне, жди вона мене. Une comptée en règlant. 10 amis seulement à la guerre. 10 femmes sont mortes à la guerre. 10 enfants sont morts à la guerre. 100 amis sont morts à la guerre. 100 femmes sont mortes à la guerre. 100 enfants sont morts à la guerre. 1000 amis, 1000 femmes, 1000 enfants. Nous avons bien compté les morts, par milliers et par millions. On sait compter, mais tout va vite. De guerre en guerre, tout se fasse. Mais qu'une seule mort, soudain se dresse, au milieu de notre mémoire. Et nous vivons contre la guerre. Nous nous battons contre la mort, nous luttons pour la vie. Paul Éluard. Песен еще не написанных сколько, скажи, кукушка, пропой. Зимние жители на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня, моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Одинокому сильные да смелые головы сложили в поле в бою. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме, да с твердой рукой в строю, в строю. Солнце мое, взгляни на меня, как всегда. То же небо опять голубое, тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас, наших спор, весна и покоя. Мне стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. Он молчал мне в добавь и не в такт напевал, всегда говорил про другое. Он мне спать не давал, с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. То,
Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Нынче вырвалась будто из плена весна, по ошибке откликнут его я. Друг, оставь покурить, а в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Наши мертвые нас не оставят в беде, наши павшие, как часовые. Отражается небо в лесу, как в воде, и деревья стоят голубые. Нами место землянки, вода на волне, нами время текло до обоя. Все теперь одному, только кажется мне, это я не вернулся из боя. Стихотворение ко Дню Победы. Курсант 123-й группы Свидлов Богдан. Le déserteur. Monsieur le Président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la guerre avant mercredi soir. Monsieur le Président, je ne veux pas le faire. Je ne suis pas sur terre pour tuer des pauvres gens. C'est pas pour vous fâcher. Il faut que je vous dise. Ma décision est prise. Je m'en vais déserter. Depuis que je suis né, je veux mourir mon père, je veux partir mes frères, pleurer mes enfants. Ma mère a tant souffert qu'elle est dedans sa tombe. Elle se moque des bombes, elle se moque des verres. Quand j'étais prisonnier, on m'a volé ma femme, on m'a volé mon âme et tous les chers facets. Demain de bon matin, je fermerai ma porte. On est des années mortes. J'irai sur le chemin. Je vendirai ma vie sur les routes de France, de Bretagne en Provence, et je dirai aux gens, refusez de bouillir, refusez de le faire, n'allez pas à la guerre, refusez de partir. S'il faut donner son sang, allez donner le vôtre. Vous êtes bon apôtre, monsieur le président. Si vous me poursuivez, revenez vos gendarmes, que je n'aurai pas d'armes et qu'ils pourront tirer. Благодарю. День Победы. Стали рано. Празднует страна. Просим наших ветеранов, оденьте ордена. Они всегда на видном месте, они всегда к лицу. Они, как нежная невеста, верная бойцу. Они свидетели живые успехов и побед. Они, как братья боевые, которых больше нет. В них боль ранений, радость славы и счастье редких встреч. В них наша жизнь и наше право, что вы смогли сберечь. Порой еще тревожат раны, как память о войне. И долго будут ветераны очень нужны стране. Ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Я люблю глубину твоих ласковых глаз. Как я хочу к ним прижаться теперь губами. Темная ночь разделяет, любимая, тревожная черная степь пролегла между нами. Курсант 134-й группы Корчев Денис. Стих на тему Второй мировой войны.
За 5 минут уж снегом талым шинель распорошилась вся. Он на земле лежит усталым, движением руку занеся. Он мертв, его никто не знает. Но мы ищем на полпути, и слава мертвых окрыляет тех, кто вперед решил идти. У нас есть суровая свобода, на слезы обрекая мать, бессмертие своего народа, свою смерть покупать. День Победы – один из великих праздников. Его почитают во многих странах мира, которые пострадали от фашистской Германии. День Победы празднуют 9 мая. В 2020 году будут отмечать 75-ю годовщину Победы в Великой Отечественной войне. День Победы – праздник, знаменующий конец убийственной войне, которая унесла жизни миллионов солдат и мирных граждан. День Победы навечно останется в истории и всегда будет напоминать о тех кровопролитных событиях и о великом разгроме фашистских войск. На свете есть самые важные люди, те, кто защитил, никогда не забудем. Дорогие ветераны, спасибо за все, мы вас очень любим, вы наше все. Каждый из вас это великий герой, каждый из вас нам человек родной. Мы победили той жуткой весной, чтобы в наше время царил покой. 9 мая, великий день, говорите спасибо и дарите сирень. Пишите стихи, пойте песни, поздравляйте в этот день чудесный. Море шумит, город герой, Одесса охвачена была войной. Благодарим защитников наших и помянем героев павших. Вы навсегда останетесь в наших сердцах навсегда. Мы будем вас помнить даже во снах. Мы победители и герои. Спасибо вам за то, что спим спокойно. Было много слез, много хороших людей, много белых и черных полос и непрошенных гостей, много страха и гнева от нас, много злобы лих от них. Но жизнь научила ведь нас, что, конечно, лучше дружить. Сколько невинных жизней, сколько всего родного. Ваша любовь к отчизне, жаль, что вас осталось немного. Как не шел, не ехал ты, но здесь остановись. В могиле этой дорогой всем сердцем поклонись. Чтоб ни был ты рыбак, шахтер, ученый или пастух, запомни, здесь лежит твой самый лучший друг. Он для меня и для тебя сделал все, что мог. Себя в бою он не жалел, а родину сберег. Thank you.
Рекола Юрий, 124-я группа, стих ко Дню Победы. Спать легли однажды дети, окна все затемнены, а проснулись на рассвете, в окнах свет и нет войны. Можно больше не прощаться и на фронт не провожать. С фронта будут возвращаться, мы героев будем ждать. Зарастут травой траншеи на местах былых боев, с каждым годом хорошее станут сотни городов. И в хорошие минуты вспомнишь ты и вспомню я, как от вражьих полчищ лютых очищали мы края. Вспомним все, как мы дружили, как пожары мы тушили, как у нашего крыльца молоком парным поили, посидевшего от пыли утомленного бойца. Не забудем тех героев, что лежат в земле сырой, жизнь отдав на поле боя, за народ, за нас с тобой. Слава нашим генералам, слава нашим адмиралам и солдатам рядовым, пешим, плавающим, конным, утомленным, закаленным. Слава павшим и живым, от души спасибо им. Подвиг совершили, от фашистов родину отбили. И неважно, сколько лет пройдет, подвиг их в сердцах у нас живет. Вспомним всех, кто не вернулся с боя. Молча вспомним их, конечно, стоя. Вечный же огонь пускай горит, им от нас спасибо говорит. И ликуя флаги поднимая, выйдем на парад Победы мая. Не забыты подвиги цена, с праздником Победы вас! Ура!